жалеть. Ведь и мы ни о чем не жалели. Мы пред нашим комбатом, как пред Господом Богом, чисты. На живых поржели от крови глины шинели, на могилах у мертвых расцвели полевые цветы, расцвели и опали. Проходит четвертая осень. Наши матери плачут, и ровесницы молча грустят. Мы не знали любви, не изведали счастья ремесел. Нам досталась на долю нелегкая участь, солдат. У погодков моих нет ни жен, ни стихов, ни покоя, только сила и юность. А когда возвратимся с войны, все долюбим сполна. И напишем, ровесник, такое, что отцами-солдатами будут гордиться сыны. Ну а кто не вернется, кому долюбить не придется. Ну а кто в 41-м первой пулей сражен, зарыдает ровесница, мать на пороге забьется. У погодков моих ни стихов, ни покоя, ни жен. Нас не нужно жалеть, ведь и мы ни о чем не жалели б. Кто в атаку ходил, кто делился последним куском, тот поймет эту правду. Она к нам в окопы и щели заходила поспорить ворчливым охрипшим баском. Пусть живые запомнят, и пусть поколения знают эту взятую с боем суровую правду солдат. И твои костыли, и смертельная рана сквозная, и могилы над Волгой, где тысячи юных лежат. Это наша судьба, это с ней мы ругались и пели, подымались в атаку и рвали над Бугом мосты. Нас не нужно жалеть, ведь и мы ни о чем не жалели бы. Мы пред нашей Россией и в трудное время чисты. А когда мы вернемся, а мы возвратимся с победой, все как черти усталы, как люди упрямые и злые, пусть нам пиво наварят и мясо нажарят к обеду, чтоб на ножках дубовых ломились от пищи столы. Мы поклонимся в ноги родным и страдавшимся людям, матерей расцелуем и подруг, что дождались любя. Вот когда мы вернемся и победу штыками добудем, все долюбим, ровесник, и работу найдем для себя.